Я приветствую вас, мои дорогие друзья, представители знака Зодиака Стрелец на канале Таро Инспирационе. Таро-прогноз и старинный цыганский пасьянс. Май. Что скрывает будущее? События на пороге. Как изменится ваша жизнь в этот период, давайте с вами узнаем. И у нас серьезное планетарное событие. Май – это у нас первый месяц, когда планета Уран находится в знаке Зодиака Близнецы. И планета перемен, неожиданностей мы знаем, но и трансформации, может быть, инновационных каких-то событий, нашего другого уже совершенно вдохновения и нового вкуса свободы. И именно май месяц, а ведь это не на один месяц, планетарный транзит, мои дорогие, Уран входит в знак Зодиака Близнецы на 7 лет, с заходом на 2033 год, представляете? И вот именно в мае мы можем с чем-то определяться. Или как нацеливаться, настраиваться на что-то. Так вот, что же вас ждет в мае? На пороге каких событий вы стоите? Давайте узнаем. Карты старинного цыганского пасьянса нам больше именно о событиях и рассказывают, и показывают наглядно. Рассмотрим значение выпавших карт с позиции позитивной психологии, ну и здравого смысла, куда без него. Не вижу пока совпадений. Пойдем дальше. Тут вам прямо судьбоносные события. Если мы спросили на пороге, каких событий вы стоите, судьбоносных, мои дорогие. И крест как раз об этом свидетельствует. Что-то очень важное будет решаться. Может быть, это вы сами будете с чем-то определяться. Или вы услышите какую-то новость. Может быть, это будет, знаете как, важное решение, которое вы в мае вынуждены принять. И я не могу сказать, что это прямо вот вынужденность, которая нас так вот озадачивает. Но вполне вероятно, для кого-то из вас это тут план, который у вас словно зрел какое-то время. И здесь вы можете на что-то решиться. Ну, давайте узнаем еще. Я должна, знаете, что сказать? Для кого-то из вас выход из одиночества. Может быть, этот период подарит важную встречу. Или это будет тот момент, когда вы, правда, сумеете решить какой-то вопрос. Может быть, вы куда-то засобираетесь, будете готовить документы. По части документов может проиграться. Или какие-то очень важные согласования. Может быть, вот открытая книга – это всегда учреждения, организации, инстанции. Ну, это как и люди, которые наделены где-то властью. Но, может быть, и вам получить вот какую-то важную бумагу. Может быть, состоится по судьбе какая-то встреча. Я должна сказать, что люди, вот это точно, люди, события, которые будут происходить в мае месяце. Или то, что вокруг у вас какая-то обстановка складывается, да, и, может быть, вас к выводу подводит. Это тоже не случайно. Почему? Открытый путь. И для кого-то иногда, когда ключ выпадает, это, знаете, как жизненный путь. Поэтому тут действительно что-то решается не совсем на короткий период, а, скорее всего, с прицелом, далеким прицелом на будущее. Вы можете также для себя создать как какой-то план действий. Возможно, этот план и придется корректировать, да. Но вот тут я вижу судьбоносное событие. Или пусть это будет касаться, когда вы свое решение принимаете, и, скорее всего, вы готовы пройти какой-то путь, следовать как будто за собственной судьбой, а для вас это приносит уверенность. Может быть, это та ситуация, которая прежде балансировала ни туда, ни ту нет. Буду, не буду, соглашусь, не соглашусь. И именно в мае месяце, ну, как стабилизируются ваши и планы, или стабилизируется ваше понимание целесообразности в чем-либо, возможно, и в ком-либо, но это всегда новые перспективы. Это, знаете, как новая игра жизни, которая завораживает и открывает новые возможности, которые вам по судьбе. В нашем пасьянсе мы можем складывать, я уже дополню, да, те карты, которые у нас выпадают по вертикали, по горизонтали в крайних рядах. Вот проверяю, что у вас еще совпало, но открытый путь по судьбе – это очень такое емкое значение. Понятно, что мы все разные, хоть и объединяет знак зодиака, а все же судьба у каждого своя. Поэтому это, знаете, та веха, видимо, май месяц, когда вы для себя можете что-то знаковое наметить, совершить, организовать, договориться,
прояснить точно так же, хотя я не исключаю. Вот, кстати, никаких эмоций нам тут не показывают. Стало быть, это тот период рациональных решений и холодной головы, хочется добавить. Пока я с вами разговариваю, смотрю, что мы можем еще, в принципе, да, соединить. И я должна сказать, нет предупреждающих карт. Обычно змея, да, это какой-то обман. Нет, разная плоскость. Или маска, то же самое, понимаете? Поэтому спокойно, может быть, и где-то размеренно, но зато уверенно. Вперед, мои дорогие стрельцы. Ладно, давайте, я не вижу действительно больше совпадений, уже вроде все пересмотрела. Мы идем вперед. Как изменится ваша жизнь в мае? Что скрывает будущее для стрельцов? И мы достанем 4 карты, как 4 основные сферы жизни. Итак, что ждет? И первая карта – любовь, личная жизнь. Как изменится ваша жизнь в мае? Финансы, что будет меняться? Третья карта. В целом, ваше благополучие – это как энергия, как аура вокруг вас, который будет, ну, превалировать именно в мае. Ну и что изменится в вашей жизни по части работы, ваших достижений? У кого-то документы, у кого-то согласования, у кого-то важные контакты и встречи. Давайте будем узнавать. Итак, личная жизнь, любовь. Что изменится в вашей жизни? 7 мечей. Неожиданно, правда? Мы знаем, что иногда это карта вора. Ну, хоть и нигде не прописано. Но я должна сказать, что карта о чем говорит? Наверное, и вам придется где-то, ну, может быть, и хитрить. Или быть гибче. Ведь есть такое значение «забрать свое». Кто-то из вас будет... Вот эмоций нет, мы говорили, да? И вам придется какую-то ситуацию как будто передумать, пересмотреть. Вполне вероятно, по какой-то истории, может быть, связанной с родственниками, с личной жизнью, вы увидите, что, к примеру, от чего-то вы были готовы отказаться, а тут вы понимаете, что нет. Ну, наверное, как, знаете, я еще не все взял, чтобы все отдать. Вот что-то такое. Вы, тем не менее, видимо, именно по части личной жизни, пусть это даже касается вашей личности, вы понимаете, что, ну, как себя не могу отдать без остатка. Или есть мой какой-то план. Ну, смотрите, аркан мир, старший аркан. И, конечно, мы надеемся, что сама, наверное, Вселенная будет подталкивать как и сильных мира сего, так и в целом, ну, как в виде обстоятельств, энергия нашего мира, нашей планеты Земля будет подталкивать именно к решению мирному какому-то, да, вопросов. Может быть, потому что меня смотрят люди из разных стран, где-то буквально идет война, а где-то просто страшно выйти на улицу вечером. Тут ведь мы все разные. Поэтому, мои дорогие, вот здесь все-таки, наверное, сама судьба нас или вот та обстановка, в которой мы живем, может быть, оно незримо, но все стремится к миру. Но точно так же вам на личную жизнь. Это помириться с кем-то вам придется. Возможно, какая-то история, в которой вы опять же по 7 мечей увидите свой интерес. Вас заставит, ну, так некоторые параллели смягчить. Или когда вы будете готовы к компромиссу. Но я должна сказать по аркану мир и другой оппонент, сторона, тут тоже будет готова к компромиссу. Как изменится ваша жизнь? Вот правда, помириться можно. Для тех, кто в паре, мои дорогие, или для тех, кто человек семейный, пусть и были какие-то, ну, без этого жизнь семейная, увы, не обходится, правда? Всегда есть что-то, когда, хоть мы вроде и знаем друг друга очень хорошо, но есть, вот как нашла коса на камень, иногда из-за детей, иногда принципиальных позиций. Мы думаем одно, партнер думает другое. Вот здесь, Яна, ну, какое-то соломоново решение вам придется принимать. И главное, вы-то ведь от этого выиграете, останетесь довольны. Для кого-то из вас, возможно, вопрос, который вы сумеете решить миролюбиво, который касается недвижимости или денег. И это каким-то образом будет тоже оказывать влияние на вашу личную жизнь. Для кого-то из вас вполне вероятно, с учетом аркана мир, и здесь у нас выпадает как ключ. Возможно, запланирована уже какая-то поездка, путешествие. Будьте, с одной стороны, в этой поездке внимательны. Но я ведь точно так же не исключаю, что может состояться какое-то судьбоносное знакомство для кого-то из вас.
Пусть эта поездка не обязательно куда-то далеко. А пусть это даже вот с учетом, опять же, ключа, когда вы можете пойти на курсы, вы можете оказаться в другой общности людей, в другом коллективе. И для вас здесь именно идут перспективы, мои дорогие, по 21-му старшему аркану. Но точно так же, если был какой-то вопрос, который касался вашей личной жизни, все же это итоговая карта и, опять же, старший, последний аркан, как подвести к какому-то итогу даже ту сложную историю, которая балансировала как между «да» и «нет». Может быть, и что-то такое. Я тут вижу для вас добрые перспективы, когда именно можно, пусть альтернативными методами, но либо договариваться, либо себе делать что-то в плюс, мои дорогие. Ладно, финансы, что будет меняться? Ух ты, еще один старший аркан. Император. Ну, где-то вам тут выпадало значение, да, вот эта открытая книга, как организация, учреждения. И это на финансы. Ну, может быть, кто-то готовит декларацию, кто-то готовит отчет, кто-то там налоги, да, тоже готовит выплаты. Ну, плюс-минус тут в зависимости от той страны, когда вы смотрите, тут и сроки могут быть разные, да. Но, может быть, это нужно проплатить за какую-то услугу. Но император – это всегда символ власти. Это может быть, как на финансах где-то вам говорят, вот у тебя стрелец, все должно быть подписано и согласовано, перепроверено. Ты должен быть уверен в своих документах, где ты поставил подпись или печать, если таковая есть. Где ты вот уже как будто отметился, да, говорят ведь, что написано пером, не вырубишь топором. Поэтому документы нужно пока как минимум финансовые или те, которые сопряжены именно с вашей ответственностью, возможно и пересмотреть. Может быть, у нас такая конфигурация, кстати, Сатурна, не только Урана. И смотрите, это не совсем на май. Допустим, в мае месяце планета Сатурна, мы знаем, это владыка кармы, это Кронос, это владыка времени, да, будем говорить. Так вот, у нас Сатурн находится в прямом движении. Но Сатурн тех же градусов, которых был даже на конец 2025 года. Это и о чем? О том, что это та история, которая, в принципе, для нас не нова, она нам знакома. Более того, прямое движение до конца июля, так вот немножко забежим, заглянем в будущее, да, может быть, кому-то это будет важна подсказка ее услышать именно. Так вот, вторая половина года 2026 с конца июля до 11 декабря, почти до конца года. Это у нас будет ретро-Сатурн. А ретро – это всегда тоже прошлое. Поэтому хотим мы или нет, до конца года мы будем, может быть, что-то обустраивать, переделывать, трансформировать. Какие-то инновации будем дополнять, ну, реструктурировать что-то. У кого-то личная жизнь, у кого-то дом, у кого-то это касается вашего творчества или работы. Важных согласований. Поэтому зрите так немножко дальше, да. То есть или принимайте некоторые события вашей жизни, когда, правда, некоторые, если мы говорим Сатурн, владыка кармы, ну не все от нас зависит, а где-то старший аркан это повторяет. Но на финансы это вы сами входите в ту фазу жизни, когда вы для себя можете заработать деньги, можете построить карьеру, можете договариваться, но это все нужно делать по закону. И никаких иллюзий. Причем будьте гибкими императорами, такими мудрыми, да, потому что иногда по этой карте я говорю, есть два мнения, мое и неправильное. А мудрый император знает, есть две составляющие, на которые он не влияет. И первое, это у нас люди и их мнение. А второе, это обстоятельства. Поэтому мы все где-то власти обстоятельств и взаимодействия с другими людьми. Вот у вас будут со знаком плюс. Тут по максимуму у нас выпадает десятка пентаклей. То есть, когда мы, наша личность останется довольна от финансовых потоков, скажем, или решения каких-то финансовых вопросов. Но договариваться и делать что-то по закону, как будто совершенно необходимо. Ваше благополучие. Может быть, на момент, когда вы смотрите это видео, девятка мечей – это всегда у нас карта искаженного восприятия. И все карты нам, или все то, что я сказала, где-то будет эта карта добавлять, что обстоятельства меняются. Вы можете кому-то не верить. Вы можете находиться, ну, где-то в тех мыслях, которые сложились уже по прежней ситуации. А карта нам точно говорит
открой глаза. Уже так не обстоит. Поэтому, может быть, это какие-то методы, мои дорогие, вам точно придется менять, себя менять. Факт. Рыцарь Пентакли – это тот, который едет медленно. И для кого-то напрямую ваше благополучие – это означает финансовый доход. И по рыцарю Пентакли, кстати, я должна сказать, вот какова аура, да, или каково ваше благополучие. Да, мы тут сами очень внимательно, так продуктивно, медленно, кстати, но уверенно строим свое благополучие. Но точно так же в вашем окружении, мои дорогие, есть и люди, которые вам могут прийти на взаимовыручку и помощь. Причем этих людей, возможно, вам придется просчитать, как найти. Вы можете на них даже не думать. Но если в мае месяце для кого-то совершенно необходимо, ну, к примеру, нужно совершить какой-то платеж, а ваши деньги задерживаются, есть тот человек, который вас выручит деньгами, или вам нужно решить бумага или закон, или какой-то документ, да, вам нужно составить, как это сделать, как это определить, как закон, может быть, работает в отношении вас, то есть тоже тот человек, который вам может помочь дельным советом. Здесь есть взаимодействие с конкретным человеком, которому можно доверять. Но мы должны сказать, что это не какое-то бесконечное доверие или бонус. То есть тут именно больше про взаимодействие. И самому вот посмотрите две карты искаженного или восприятия, или искаженной информации. По пятерке жезлов будут эти люди, которые могут наводить тень на плетень. То есть тут двояко, понимаете? Тут где-то вы и сами можете быть вот во власти собственных предубеждений или своего мировоззрения. Или вы считаете это правильно, по-другому неправильно. Ну, вот как считаете, то и получите, называется. А ведь всегда рыцарь Пентакли говорит, взаимодействовать с кем-то придется. Причем не обязательно человек полностью отвечает нашим требованиям каким-то. Но, может быть, на какой-то процент это будет продуктивное общение. И при этом все-таки не замечтаться. И с другой стороны, фильтровать информацию – основная ваша задача. Причем, если я называю пятерку жезлов картой информационного хаоса, перелопатить этот хаос все-таки нам стоит. Потому что это вот представьте, как куча какая-то или ворох, да, потока какого-то информационного. А мы буквально выуживаем по одной эту информацию и перепроверяем, откуда ноги растут. И тем не менее, из вороха есть одно рациональное зерно. Ваше благополучие будет строиться от того, как вы буквально где-то без, знаете, без эмоций пройдете по тем событиям судьбоносным, не подключите эмоции к тому, что происходит вокруг вас. Вам точно может, если мы берем эмоциональный фон, что-то не нравится. Но реальность, она совершенно по-другому. И вот карты нам четко говорят, тройка мечей, это уже вы как будто все разочарования прошли. Это карта выздоровления, я ее называю здоровое равнодушие. Любая тройка – это всегда будущее. И о чем нам говорит? Нам как будто показывают вот это сердце, которое было когда-то израненное. Оно уже заштопанное, оно не болит. Шрамы останутся, никуда не денемся. Но когда-то мы вот словно кричали от этой боли, а теперь это уже, ну как не дергает. Это нас уже не цепляет где-то как заживо, да, мы говорим. Отболело, отгорело уже все. Но что-то подобное может сложиться в вашей жизни, когда, пусть вы кому-то не доверяете, но ваше благополучие может, мои дорогие, строиться, стрельцы, даже от того, что, я, к примеру, допускаю, вам придется провзаимодействовать еще с конкретной ситуацией, с конкретным человеком, который вам отчасти может напоминать, как дежавю. Вот это точно по Сатурну. Но вы в этот период, а вы уже, если прежде бы вы согласились на какую-то ерунду, даже из добрых побуждений, вы солнечные люди, вы оптимисты, но вы те люди, которые, понимаете, вот есть для вас очень важная составляющая, как благородство, да, такое забытое многими слово. Но вот понимаете, ведь иногда мы на этом благородстве попадаемся на какую-то удочку. Когда, зная наш характер или зная наше восприятие, люди могут вести свою игру. Вот здесь в отношении вас какая-то игра не получится, потому что шрамы будут напоминать.
Но точно так же с учетом рыцаря Пентаклей и то, что девятка мечей, то есть мы закрыли как будто глаза, потому что вот мы были как раз в этой тройке мечей. И нас эти мысли, они все-таки, напоминая, не оставляют. А на самом деле ведь тут что-то меняется, мои дорогие. Поэтому придется рассматривать какой-то альтернативный вариант с одной из персон, вам знакомых, либо какая-то ситуация отдаленно будет напоминать прошлое, но я так вижу, ваша сильная позиция, как экзамен жизни, судьбоносный, это факт, для того, чтобы вы что-то переделывали или что-то реструктурировали, трансформировали и, может быть, забрали свое. Вот такой шанс у вас будет судьбоносный. Вот это кому-то очень важно услышать. Хорошо, как изменится ваша жизнь, ваши планы, достижения, важные контакты, встречи. Пора, как будто тебе, стрелец, выходите из зоны ограничений. Девятка – это все то, что мы сделали когда-то. Может быть, это сделано, была проведена какая-то работа, ее было очень много, но мы всегда подводим итоги. Вот у вас май месяц, может быть, как и трансформация где-то, когда будет и итог по прошлому. Но и вы будете спрашивать, так что же я беру с собой в будущее? Будет и тот момент, когда вы для себя, может быть, вот так вот по полочкам организуете свою жизнь. Кстати, это карта император, когда мы сами организуем нашу жизнь по-другому. И мы говорим, что вот есть составляющая или какие-то дела, предпочтения, это мы на достижение. Может быть, это какие-то ваши планы. Вы тут тоже можете от них отказаться, потому что теперь нецелесообразно. Вы можете точно так же подвести к итогу некоторое общение, причем безэмоционально. Вы просто увидите, что и себе скажете: я сделал все, что мог. А вот теперь это уже совершенно очевидно. Но по девятке жезлов мы как будто накопили силу, и в герметической колоде Таро это карта великой мощи, великой силы. У вас приоритетная позиция, точно. Две карты. Десятка чаш и десятка пентаклей. Все-таки вот я вижу. Но, может быть, кому-то придется мириться буквально по части. Или так сложится для вас, ваш именно приоритет, когда нужно, как я говорила, забрать свое и с кем-то так правильно провзаимодействовать. Может быть, даже из родственников. Или из людей, которые буквально вхожи в ваш дом. Есть ваш интерес, мои дорогие, в какой-то мере. Или как-то это влияет на ваши достижения. Может быть, это и вопрос, который будет касаться финансов. Я такого тоже не исключаю. Какую-то правильную траекторию взаимодействия или новый какой-то план вам придется разработать. И, скорее всего, это и будет означать где-то и ваш и успех, и изобилие, и процветание. Но вот как прежде, так оно не пойдет. То есть на благополучие нам четко, и мы с вами долго говорили о том, что да, есть вот этот опыт. Он подсказывает, куда нам не надо, да, но вместе с этим судьба может дать тот экзамен, когда нам придется с учетом урана что-то трансформировать, видоизменять. И это будет где-то затрагивать вашу или даже ваши сферы жизни, все три. Если мы говорим личная жизнь и финансы, и, может быть, вопросы работы. Что-то важное у вас решается. От этого открывается путь. Перекладывайте на себя, мои дорогие, любимые стрельцы. А я благодарю вас за то, что вы смотрите мои видео. Благодарю вас за помощь, поддержку моего творчества и за ваши душевные, искренние комментарии. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал, читайте публикации на моем сайте. А я вас люблю. И вы будьте счастливы, будьте любимы всегда. И правда, две десятки. Для кого-то из вас судьбоносное знакомство. Я вполне такое допускаю.